year we have a very international festival. We have devotees from many countries. We have devotees here from England. Из Англии. Engleland. So, welcome to them too. Давайте поприветствуем преданных из Англии. Jai Radha Madhava Punjabi Hare. Jai Radha Madhava Punjabi Hare. Jai Radha Madhava.
Srimad Bhagavatam ki. Sri Sri Gornatai ki. Sri Giri Govardhan ki. Sri Radha Krishna Bhagavan ki. Gopinanandi. All glories to their some of devotees. All glories to their some of devotees. All glories to their some of devotees. All glories to Sri Guru and Sri Gornatai. All glories to Sri Prabhupada. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om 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 Namo Bhagavate Vasudevaya. His Holiness Bhakti Bhagavan Govinda Swami Maharaj Ki. Just allow the Maharaj to come through there. Oh, and we'd also like to welcome His Grace Achyutatma Prabhu. А также хотели бы приветствовать его милость Ачютатма Прабху. He's temple president, etc. from St. Petersburg. Он президент храма в Санкт-Петербурге. There may be other. Anyway, we'll see. Right, so now during this festival, in the Srimad Bhagavatam classes, we're going to be reading from the 29th chapter of the third canto of Srimad Bhagavatam. На протяжении этого фестиваля по утрам мы будем читать Шримад Бхагаватам из третьей песни Шримад Бхагаватам 29 главы. This is from the instructions of Lord Kapiladeva. Это отрывки из наставления Господа Капила Дева. And it is his description
of pure devotional service. В этих словах Господь Капила описывает чистое преданное служение. And indeed, the chapter is titled "Explanation of Devotional Service." 29 глава на самом деле даже называется так: описание преданного служения. So today we're going to begin with verses 11 and 12. И сегодня мы начнем это обсуждение с текстов 11 и 12. Madguna Shruti Matrena Mai Sarva Guhashaye Mano Gatir Avichina Yata Gangam Vaso Mudho Lakshanam Bhakti Yogasya Nirgunasya Hyutarita Aituk Yavya Bahita Ya Bhakti Purushottame. Translation: the manifestation of unadulterated devotional service is exhibited when one's mind is at once attracted to hearing the transcendental name and qualities of the Supreme Personality of Godhead who is residing in everyone's heart. Just as the water of the Ganges flows naturally down towards the ocean, such devotional ecstasy, uninterrupted by any material condition, flows towards the Supreme Lord. Чистое преданное служение проявляется в том, что в уме преданного развивается постоянная тяга к слушанию звуков трансцендентного имени Верховной Личности Бога и описания трансцендентных качеств Господа, которые пребывают в сердце каждого живого существа. Подобно тому, как воды Ганги сами текут к океану, экстаз чистого преданного непрерывным потоком течет прямо к Верховному Господу, сметая на своем пути все материальные препятствия. So I'll read the purport by Srimad Prabhupada. Комментарий Шрилы Прабхупады. The basic principle of this unadulterated pure devotional service is love of Godhead. Madguna Shruti Matrena means, just after hearing about the transcendental qualities of the Supreme Personality of Godhead. These qualities are called Nirguna. The Supreme Lord is uncontaminated by the modes of material nature. Therefore, he is attractive to the pure devotee. There is no need to practice meditation to attain such attraction. The pure devotee is already in the transcendental stage, and the affinity between him and the Supreme Personality of Godhead is natural, and as compared to the Ganges water flowing towards the sea. The flow of the Ganges water cannot be stopped by any condition. Similarly, a pure devotee's attraction for the transcendental name, form, and pastimes of the Supreme Godhead cannot be stopped by any material condition. The word avichina, without interruptions, is very important in this connection. No material condition can stop the flow of the devotional service of a pure devotee. The word ahaituki means without reason. A pure devotee does not render loving service to the Personality of Godhead for any cause or for any benefit, material or spiritual. This is the first symptom of unalloyed devotion. And yabhilashita shunyam, he has no desire to fulfill by rendering devotional service. Such devotional service is meant for the Purushottama, the Supreme Personality, and not for anyone else. Sometimes pseudo-devotees show devotion to many demigods, thinking the forms of the demigods to be the same as the Supreme Personality of Godhead's form. It is specifically mentioned herein, however, that bhakti, devotional service, is meant only for the Supreme Personality of Godhead, Narayan, Vishnu, or Krishna, not for anyone else. Avyavahita means without cessation. A pure devotee must engage in the service of the Lord 24 hours a day,
without cessation. His life is so molded that at every minute and every second, he engages in some sort of devotional service to the Supreme Personality of Godhead. Another meaning of the word, avyavahita, is that the interest of the devotee and the interest of the Supreme Lord are on the same level. The devotee has no interest but to fulfill the transcendental desire of the Supreme Lord. Such spontaneous service unto the Supreme Lord is transcendental and is never contaminated by the material modes of nature. These are the symptoms of pure devotional service, which is free from all contamination of material nature. Беспримесное чистое преданное служение основано на любви к Богу. Мангуна Шрути Матрина значит, как только он услышит описание трансцендентного качества Верховного Десяти Бога. Качество Господа называют Ниргуна. Верховный Господь не осквернен гунами материальной природы и потому привлекает к себе чистый преданный. Преданному не нужно заниматься медитацией, чтобы развить в себе тяготение к нему. Чистый преданный уже находится на трансцендентном уровне, влечение, которое он и Верховный Господь испытывают друг другу, является спонтанным. И оно сравнивается здесь с текущими к морю водами Ганги. Как воды Ганги сметают на своем пути любые препятствия, так и влечение чистого преданного к трансцендентному имени, формам и играм Верховного Господа не могут решать какие материальные препятствия. В связи с этим следует обратить внимание на слово «авичинна», что значит «непрерывный». Никакие материальные препятствия не способны остановить Бога преданного служения чистого преданного. Агайтуки значит бескорыстное. Чистый преданный не занимается любовным служением личности Бога, преследуя какие-то корыстные цели. Он не ожидает, что получит награду за свое служение материальные или духовные блага. Это первый признак беспримесной преданности. Анядилаши Ташиньям, он занимается преданным служением не для того, чтобы удовлетворить собственные желания. Объектом его преданного служения является Пурушоттама, личность Бога, и никто другой. Все это преданные иногда поклоняются многочисленным полубогам, считая полубогов неотличными от верховной личности Бога. Однако в этих стихах особо подчеркивается, что объектом бхакти преданного служения может быть только верховная личность Бога, Нараяна, Вишну или Кришна, и никто другой. Аявахита значит непрерывное. Чистый преданный должен заниматься преданным служением Господу круглые сутки, безостановочно. Он должен так организовать свое время, чтобы каждую минуту и каждую секунду заниматься тем или иным видом преданного служения Верховной Личности Бога. Авьявахита также значит, что интересы преданного совпадают с интересами Верховного Господа. Чистый преданный хочет только одного – исполнить трансцендентное желание Верховного Господа. Спонтанное служение чистого преданного является трансцендентным, его не может коснуться скверна гун материальной природы. Таковы признаки чистого преданного служения, свободного от материального осквернения. Мадгуна шути матрена, май сарва гухашае, мно гатир авичина, гита гангам насо мудо, лакшанам бхакти йогасья, Nirgunasya hyutabhitam, ahaituk yavyavahita, yabhakti purushottame. The manifestation of unadulterated devotional service is exhibited when one's mind is at once attracted to hearing the transcendental name and qualities of the Supreme Personality of Godhead, who is residing in everyone's heart. Just as the water of the Ganges flows naturally down towards the ocean, such devotional ecstasy, uninterrupted by any material condition, flows towards the Supreme Lord. Перевод. Чистое преданное служение проявляется в том, что в уме преданного развивается постоянная тяга к слушанию звуков трансцендентного имени Верховной Личности Бога и описанию трансцендентных качеств Господа, которые пребывают в сердце каждого живого существа. Подобно тому, как воды Ганги сами текут к океану, экстаз чистого преданного непрерывным потоком течет прямо к Верховному Господу, сметая на своем пути все материальные препятствия.
Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadatikam Vachakavatru Nishtakripa Sindhu Vyavacha Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namaha Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shri Vasati Gauravakta Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. In the verses immediately before this, Lord Kapiladev was describing devotional service in the different modes of material nature. В нескольких предшествующих стихах Господь Капиладева описывал преданное служение находящийся под влиянием различных гун материальной природы. Let's just quickly read those. Давайте мы быстро прочитаем эти стихи, предшествующие данному. Just to get a little perspective on the subject. Чтобы напомнить нам о контексте этого обсуждения. So verse 8 is describing devotional service in the mode of ignorance. Текст 8 описывает преданное служение в гуне невежества. Devotional service executed by a person who is envious, proud, violent, and angry, and who is a separatist, is considered to be in the mode of darkness. Преданное служение того, кто зависит, горд, агрессивен, зол, проявляет задатки индивидуалиста, называют преданным служением гуны невежества. The worship of deities in the temple by a separatist, with a motive for material enjoyment, fame and opulence is devotion in the mode of passion. Когда божеству в храме поклоняется индивидуалист, который служит Господу, рассчитывая на вознаграждение в форме материальных наслаждений, славы, богатства, его служение является преданным служением воли страсти. When a devotee worships the Supreme Personality of Godhead and offers the results of his activities in order to free himself from the inebrieties of fruitive activities, his devotion is in the mode of goodness. Когда преданный поклоняется Верховной Личности Бога и предлагает Господу плоды своего труда, чтобы очиститься от скверной материальной, скверной кармической деятельности, его преданность находится под влиянием гуны благости. So, there's one verse each about devotional service in the three modes. Каждый из этих трех стихов посвящен описанию преданного служения в одной из трех гун материальной природы. And then there are several, there's quite a number of verses. Beginning with what we're reading now, which are describing pure devotional service. И затем за этими тремя стихами следует целая серия стихов, которые описывают чистое преданное служение, и сегодняшние два стиха являются началом этого описания. And like this, we can appreciate the extraordinary position of pure devotional service. Таким образом, читая это писание, мы можем проникнуться пониманием удивительного, несравненного положения чистого преданного служения. And of course, the extraordinary position of the pure devotee. И, конечно же, несравненным положением чистого преданного также. One time, when Srila Prabhupada first took the first ever group of devotees from the West to India. Однажды, когда Прабхупада в первый раз в истории ИСКОН привез с собой в Индию группу преданных с Запада. So they were traveling around here and there, and oftentimes they would stay in the houses of very wealthy, but very pious Hindu families. Шрила Прабхупада ездил со своими учениками по разным местам в Индии. И путешествуя по разным местам, они то и дело останавливались в домах очень богатых, но очень благочестивых индийцев. So one day somewhere in India, they stayed in the house of such a family who were big Shiva Bhaktas. И однажды, приехав в очередное место своего паломничества, они остановились в одном таком доме, который принадлежал семье очень богатых и благочестивых Шива Бхакти, или преданных Господа Шивы. And that person was very positive and supportive towards Prabhupada. И глава семейства очень радушно встретил Шрилу Прабхупаду и отнесся к его движению с пониманием и поддержкой. So, but the next morning he was insisting everyone come to his temple room and offer a flower to Lord Shiva. Однако на следующее утро
глава семейства затащил буквально всех преданных в свой домашний храм и попросил всех их приложить по цветку Господу Шиве. So everyone had to go there, and Prabhupada also went there. Все преданные согласились, нехотя, и пришли в этот храм, и Прабхупада также был вместе с ними. So the procedure was, you walk past, and you throw your flower inside the sort of the altar room itself. You throw your flower as an offering to Lord Shiva. Церемония заключалась в следующем. Нужно было пройти мимо алтаря Господа Шивы, рядом с ним, и поравнявшись с алтарем, нужно было бросить цветок внутрь алтаря к изображению или какому-то божеству Господа Шивы. So Prabhupada had all the other his disciples go first. И Шри Прабхупаде и его ученикам выпала почетная честь первым предложить цветки Господу Шиве. So they're walking across in front of the altar room, throwing their flowers to Lord Shiva. И вот они должны были пройти гуськом рядом с Господом Шивой и предложить ему эти цветы. But Prabhupada, who was the last one, he didn't throw his flower to Lord Shiva. Все ученики прошли, но Шрила Прабхупада замыкал эту шренгу, и он не бросил свой цветок Шиве. He threw his flower sort of around the corner inside, to the right. Ученики заметили, что Шрила Прабхупада бросил свой цветок как-то куда-то за угол, туда вот, внутрь алтаря, но за угол, никто не знал куда. And the devotees couldn't understand, you know, what's he doing? Они не могли понять, что Шрила Прабхупада делает там, кому он бросает цветы. So the devotees looked inside the altar room to the right. И преданные заглянули в алтарный комнат, посмотрели направо за угол. There was Radha and Krishna. Там были Радха и Кришна. And the devotees said, Prabhupada, you are the only one who offered the flower to Krishna. Преданные сказали Прабхупаде, Шрила Прабхупада, похоже, вы единственный, кто догадался предложить цветы Радхе и Кришне. And Prabhupada said, yes, that's true. Да, так и есть, сказал Прабхупада. Prabhupada said, actually, I am the only one who is giving Krishna as he is. Потому что, сказал Шрила Прабхупада, я единственный, который дает Кришну, как он есть. So such a pure devotee as is being described here is very rare. Такой чистый преданный, который описывается в данных стихах, очень редок. That standard of devotional service by Prabhupada and the person himself, pure devotee like Prabhupada, they are hardly to be found. Стандарт чистоты преданного служения, который задал Шрила Прабхупада, и сама такая личность, подобная Шриле Прабхупаде, с точки зрения чистоты преданного служения, крайне редко встречается в этом мире. Of course, you get many devotees. Преданных вообще встретить нетрудно. Of different varieties. Различных сортов и разновидностей. And they all, but, you know, in so many ways, so many of them tend to be just varieties of mixtures of the modes of material nature with devotional servants. Однако большинство преданных, которые мы встречаем в наши дни в мире, они представляют собой такое своего рода ассорти из разных мотивов преданного служения, смешанных с разными гунами материальной природы. You get those devotees who are kind of aggressive and pushy. Есть такие преданные напористые, агрессивные. And offensive. Есть преданные, которые оскорбления любят совершать. So they're more in the mode of ignorance. Такие преданные относятся к гуне неверности. Then you get those devotees who are very acquisitive. Есть преданные, которые любят заниматься стяжанием. They would like money, they would like followers. Им нравятся деньги, нравятся последователи. And you get all these different versions, different types of mixtures of different percentages of this or that. И таким образом возникает целый спектр различных преданных с разными градациями и пропорциями гуна материальной природы. Mixed with devotional service. Все эти гуны с материальной природой также перемешаны с преданным служением. So when you find someone who is on this level, like Lord Kapila is describing here, oh, you found a jewel. И если вдруг на нашу удачу мы встречаем такого преданного, который совпадает с описанием в этих двух стихах, которые мы прочитали сегодня, то можно сказать с уверенностью, что вы нашли бриллиант. Yeah, and not just a jewel. A unique, most extraordinary type of valuable person. Не просто какой-то заурядный бриллиант, а просто удивительная, несравненная, невероятно чистая, удивительная личность, которую очень сложно найти. Just like when Dhruva Maharaj
He went to the forest to search for God. Как другу Махарадж, например, он отправился в лес на поиски Бога. So he's looking, where's God, where's God? But actually his idea was, I want to get a kingdom. И вот другу Махарадж бродил по лесу и искал там Бога, где же этот Бог? And на самом деле Бог ему был не нужен, ему нужно было царство. And God, what did God have to do with it? God was just a facility for getting the kingdom. И для него Бог был просто инструментом для достижения своих собственных целей, то есть царства. So he was thinking that this kingdom, oh, it is so valuable, I must get it. И другу Махарадж был охвачен предвкушением обретения этого царства, думал, ну вот когда обрету царство, это будет самое большое достижение в моей жизни. But then, at some point in his endeavor, he met the great devotee Narada Muni. Однако в ходе своих странствий по лесу он встретился с великим преданным Нарадой Муни. And Narada Muni, because he's also such a devotee, like who Lord Kapila is talking about here. И поскольку Нарада Муни также соответствует тому стандарту чистого преданного служения, о котором говорит здесь Господь Капила, then he was able to preach Krishna consciousness to Dhruva Maharaj in such a way that despite his very materialistic condition, he brought Dhruva to the point of pure devotional service. В силу своей собственной чистоты духовной Нараде Муни удалось так проповедовать сознание Кришны Друви Махараджу, что несмотря на все его материальные устремления, Друва Махарадж также принял процесс чистого преданного служения. So that's a really amazing achievement. Это удивительное достижение. And then finally, when Dhruva, when the Lord revealed himself to Dhruva by the mercy of Narada Muni, и когда в конце концов по милости Нарады Муни Господь предстал перед Друвой, then Dhruva realized that this kingdom that I was so attracted to and driven to achieve, it's useless. То Друва в этот момент понял, что то царство, которое так манило меня к себе и ради которого я так много усилий приложил, чтобы обрести, на самом деле это царство совершенно бесполезно. He said, now I've got you. I appreciate the value of you so much. Друва Махарадж сказал, что сейчас, мой дорогой Господь, обретя тебя, я понимаю, какая ценность мне досталась. Шиши Гонатай Ки Джай. He said, I was looking for that kingdom, I thought it was valuable, like a big pile of jewels. Друва Махарадж сказал, что я стремился к этому царству, потому что в моем представлении это царство казалось чем-то вроде кучи драгоценных камней. But now I can see, now I've got you, I can see that so-called big pile of jewels is just like a big heap of broken colored glass. Но теперь, обретя тебя, мой Господь, я понял, что та так называемая куча драгоценных камней, которую я стремился, на самом деле представляет из себя кучу битого стекла разных цветов. And I was reminded of that when some years ago I had an interesting experience. Я вспомнил об этой истории, когда несколько лет назад у меня была очень интересный опыт получил. I went and visited Vladivostok. Я отправился в Владивосток. And the devotees, would you believe, took me to the beach one day. Однажды преданные, верите или нет, они меня отвезли на пляж. And the beach was covered in glass. И этот пляж был усеян стеклом. I don't know how it got there. Maybe some ship broke. Well, anyway, the whole beach is just covered with glass. И весь этот пляж песчаный был усеян осколками стекла. Не знаю, как это стекло попало. Это, может, какой-нибудь корабль потерпел крушение недалеко. Different colors. И это стекло было разных цветов. Through time, the glass had become smooth, so it wasn't sharp. Но это стекло, обточенное морскими волнами, не было острым, оно было таким округлым. But the people were just walking on the glass, lying on the glass. Nobody cared about the glass. Но люди просто сидели на этом стекле, стояли на нем, ходили по нему, никто на него никакого внимания не обращал. Even though it was different colors and it looked sort of interesting. Хотя эти стекляшки были разных цветов и привлекательными очень казались. So, here in the purport Srila Prabhupada is saying that these pure devotees on this very elevated
platform of pure devotional service, they're not attracted by the different things the material world has to offer. И Прабхупада говорит в этом комментарии, что чистые преданные, которые поднялись до такого уровня трансцендентного преданного служения, не привлекаются ничем, что может предложить им материальный мир. Because they are on the transcendental platform. Потому что они находятся на трансцендентном уровне. And their whole condition is spiritual. И вся их природа полностью духотворена. Their senses are spiritual. Их чувства духотворены. Their minds are spiritual. И духовный ум. So naturally, they just gravitate towards spiritual things. И поэтому они естественным образом тяготеют к духовным вещам. Because they don't have material senses and minds, they don't have that tendency really to be attracted to material things. Поскольку у них уже нет материальных чувств, материального ума, поэтому у них также нет склонности тяготеть к материальным объектам. So therefore, because their senses, minds, consciousness, everything is so transcendental, when they are exposed to Krishna, oh, they become very attractive. И поскольку и их ум, и сознание, и чувства полностью трансцендентны и очищены, когда они сталкиваются с Кришной, то они испытывают огромное непреодолимое влечение к Нему. Yes, so in this way it is a completely natural and completely spontaneous attraction. Для них такое влечение к Кришне совершенно спонтанное и естественное. And as Prabhupada mentions in the purport, it is not that they have to engage in some type of meditation to do that. И как Прабхупада говорит в своем комментарии, для того, чтобы такое влечение к Кришне испытывать, преданным нет нужды заниматься какой-либо медитацией или чем-либо в таком духе. But because they're in that condition, naturally they're attracted. Просто потому, что они уже находятся в таком трансцендентном состоянии, влечение к Кришне для них также естественно. Now, of course, we are not on that platform. Разумеется, мы не находимся на таком уровне. Although we understand that we need to become attracted to Krishna. Мы, конечно же, понимаем, что нам необходимо развить себе влечение к Кришне. Or we need to develop that attraction. Мы должны развить себе это влечение. So, but in our cases, we have to go through the process of sadhana bhakti. Однако в нашем случае нам необходимо для того, чтобы развить такое влечение, пройти путем садхана бхакти. Be careful to avoid those things which will attract us away from Krishna. И нам нужно соблюдать осторожность, чтобы не привлечься на этом пути вещами, которые могут увести нас в сторону от Кришны. And focus on those things which will help us develop an attraction to Krishna. Мы должны сосредотачиваться на тех предметах, которые помогут нам развить в себе привязанность к Кришне. But someone who is actually on this level of pure devotional service. Однако человек, который уже поднялся на трансцендентный уровень преданного служения, they just automatically attracted to Krishna. Испытывает естественное, спонтанное влечение к Кришне. Just like iron filings are attracted to a magnet. Например, железные опилки, они естественным образом влекутся к магниту. The iron filings cannot really do anything about it. И железные опилки ничего с этим поделать не могут, они просто прилипают к магниту и все. As soon as they are there, exposed to the magnet, then they just drag to the magnet. Как только к ним подносят магнит, они немедленно к нему пристают. So, of course, it would be very nice to come to that platform. Конечно, было бы здорово подняться на такой уровень сознания. And not be in the sort of, the twilight zone in between. И не оставаться в этих сумерках духовной жизни. But if we follow the process of devotional service, under the supervision of someone on that exalted platform, then we can progress. Однако, если мы следуем процессу регулируемого преданного служения под руководством того, кто уже находится на уровне чистого преданного служения, тогда мы, несомненно, сами сможем также такое сознание в себе развить. In the seventh canto of the Bhagavatam, at the beginning, there's a discussion about Lord Krishna killing Shishupal. В самом начале седьмой песни Шримад Бхагаватам содержится история о том, как Кришна убил Шишупалу. That Shishupal, because he was such a stalwart demon. Шишупал был махровым демоном. He couldn't get Krishna out of his mind
in a negative way. И поэтому никак не мог избавиться от гадких, отвратительных мыслей о Кришне. The description there is that even as a little child, when he first started to speak some baby talk. Говорится, что когда Шишупала родился и подрос и начал уже лепетать какие-то детские слова. He did not say мама, папа, the usual things. Он не говорил тех слов, которые обычно дети вначале произносят, мама и папа. But he said Krishna. Он сказал Кришна. But in a negative way. Но с ненавистью. So it's like the first thing he said. The first coherent statement he made was, "I hate Krishna." И первое предложение, которое ему удалось составить и произнести, было: "Я ненавижу Кришну." And through his whole life, till the day Krishna decapitated him, the whole time he never said anything other than negative talk about Krishna. На протяжении всей своей жизни, с рождения до того момента, когда он потерял голову от Кришны, то есть когда Кришна снес ему голову, он ничего, кроме таких грязных речей о Кришне, не говорил, которые были пропитаны ненавистью. If people ask him, how are you today? И, например, люди спрашивают, как дела у тебя, Шишупала? He would say, today I feel like I hate Krishna. Он говорил, сегодня я ненавижу Кришну особенно. What you doing today? А что сегодня ты делаешь, Шишупал? Today I do not want to see Krishna. Сегодня я не хочу видеть Кришну. That was how he was. Вот так он, таким он был. So then Krishna killed him, and everyone saw the soul leave his body and enter the body of Krishna. Все его существование было пропитано ненавистью к Кришне. Однако, когда Кришна убил его, все увидели, как душа Шишупалы вышла из его тела и вошла в тело Кришны. And Maharaj Yudhisthira was there, he saw that. And Narad Muni happened to be right next to him. And he asked him, how did he achieve that? И Юдхиштхира Махарадж, который присутствовал в это время, в этом собрании, увидел, как душа Шишупалы вошла в тело Кришны, и не поверил своим глазам. Он повернулся к Нараде Муни, который сидел рядом с ним, и спросил, как он этого достиг? He was just like an unadulterated demon. Он был таким чистым, беспринципным демоном. So anyway, there's a description there that Krishna, because Krishna also, of course, has transcendental senses. И поскольку Кришна также, разумеется, это чувство трансцендентное. And there's no hint or tinge or anything to do with material nature. В нем нет ни грамма, никакой примеси, ни крупицы материального осквернения или какой-либо примеси материальных склонностей. That when Shishupal was just repeatedly and constantly blaspheming him. И когда Шишупал осыпал Кришну проклятиями, потоком оскорблений один за другим. I don't like Krishna. Я терпеть не могу Кришну. Then Krishna, because he has transcendental senses, only heard Krishna. Поскольку Кришна обладает трансцендентными чувствами, то все то, что доносило до слуха Кришны, было Кришна. И ничего больше. Ничего больше. He didn't hear, I don't like, I hate. I don't want to see. He didn't hear these things. Вот этих приставок я ненавижу, я не люблю, терпеть не могу, он не слышал. Он слышал только Кришну. Krishna just heard. Krishna! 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 Кришна только слышал слова Кришна, Кришна, Кришна с длинными паузами между ними. So, similarly, these exalted pure devotees, they're in this completely transcendental condition, just like Krishna. Чистые преданные, находящиеся в совершенном беспримесном состоянии преданного служения, воспринимают мир таким же образом, как и Кришна. At least in their small ways as devotees. Разумеется, на своем уровне, как преданные. So they are attracted to Krishna. И поэтому чистые преданные привлекаются только к Кришне. And they're not attracted by other things. И не привлекаются ни к чему другому. And even sometimes devotees come and tell us that, you know, I think I have a problem.
Иногда преданные приходят и говорят, у нас проблемы. I can't work in my job any longer. Я больше... I can't work in my job. Я не могу уже больше на работе своей оставаться. I just lost interest in it. Я потерял всякий интерес к своей работе. I think I have a problem. Похоже, у меня проблема. So sometimes we congratulate. Иногда слышу такие проблемы, мы поздравляем преданных с ними. You are making spiritual advancement. Похоже, вы прогрессируете. Maybe you have to keep working as a duty if you have to maintain a family. Может быть, придется на работе все-таки остаться, потому что если у вас есть, конечно же, обязанности по поддержанию семьи. But not because, oh, I like this work. I like the situation. Но уже не потому, что, о, мне нравится эта работа, мне нравится обстоятельства моей работы. Just because we must do it as a duty, it's our Krishna conscious duty. Нет, просто приходится выполнять эту работу из чувства долга, из чувства долга сознания Кришны. So as devotees progress in Krishna consciousness, that the fact that they are progressing manifests in different ways. И по мере роста преданных в сознании Кришны существуют различные критерии, симптомы этого роста, по-разному проявляющиеся в нем. And even often Prabhupada would say that one of the first things is that the devotee really starts to lose interest in eating and sleeping and other basic material activities. И Шрила Прабхупада говорил, что одним из таких первых признаков прогресса в духовной жизни обычно становится утрата интереса к еде и сну или к фундаментальным потребностям жизни в материальном мире. And on the other hand, of course, they become more and more attracted to Krishna. И с другой стороны, конечно же, такие преданные также развиваются в привязанности к Кришне больше и больше. One time one devotee asked Prabhupada, or told Prabhupada, однажды один преданный сказал Шри Прабхупаде, Prabhupada, I have no more, Krishna consciousness is so nice, I have no more interest in women. Он сказал Шри Прабхупаде, Прабхупада, такой замечательный процесс сознания Кришны, я всякий интерес к женщинам потерял уже. Вообще не чувствует никакого влечения к ним. 100%. На 100%. Prabhupada said, oh, something is wrong with you. Похоже, ты заболел, сказал Прабхупада. But at least, step by step, as the devotee makes progress, then they find, in a very natural way, they're just not so interested. Но так или иначе, по мере своего постепенного прогресса в преданном служении, шаг за шагом, преданные вдруг обнаруживают, что их потребность в материальных вещах уменьшается. So as the devotee is really advancing, then he or she will become attracted to hearing about Krishna. Таким образом, по мере своего роста в преданном служении, преданный, он или она постепенно to hearing, она разовьет в себе привязанность к слушанию Кришны. You know, sometimes in the earlier stages, of course, we all know that some devotees, when they hear about Krishna, they may fall asleep. Иногда, как мы все знаем, на ранних этапах развития преданного служения, преданные, слушая о Кришне, засыпают. In Srimad Bhagavatam class, it happens sometimes. Иногда, очень редко это происходит на лекции по Шримад Бхагаватам, да. Even once, Prabhupada was asked, what is a Krishna conscious cure for insomnia? Однажды Шрила Прабхупада спросили, а как можно с помощью сознания Кришны лечить бессонницу? Prabhupada said, read Srimad Bhagavatam. Очень просто, читайте Шримад Бхагаватам, что Прабхупада. But this is, you know, this is not an advanced level at all. Однако спать на Шримад Бхагаватам не является признаком возвышенного уровня сознания Кришны. But when the devotee is actually making some nice advancement in devotional service, однако когда преданный по-настоящему прогрессирует в преданном служении, then when the Srimad Bhagavatam class starts, or yeah, when the Bhagavatam class starts, then the devotee wakes up and becomes focused. То преданный, наоборот, просыпается, когда начинается лекция по Шримад Бхагаватам и пребывает в полном внимании. So this is a very good sign. Это очень хороший признак. Yes. So here then, in the purport, Srila Prabhupada, it's a very important purport actually. На самом деле, этот комментарий Шрилы Прабхупады очень важен. Prabhupada is referring to a number of different verses, a couple of different verses about pure devotional service and advanced devotional service.
Шрила Прабхупада в своем комментарии ссылается на некоторые стихи, которые описывают различные уровни преданного служения и также возвышенного преданного служения. Here Prabhupada refers to the famous verse from Bhakti Rasamrita Sindhu. Шрила Прабхупада, например, в этом стихе упоминает известный стих из Бхакти Расамрита Синдхи. Anyabhilashita shunyam jnana karma dilabhitam. Like this. This is very important verse given by Srila Rupa Goswami. Это стих Anyabhilashita shunyam, один из важнейших стихов, который написал Шрила Рупа Госвами. That the devotee in the mode of goodness has a particular desire to fulfill. Но преданного в воне благости есть определенные желания, личные желания, которые он хочет удовлетворить. He offers the results of his activities to Krishna in order to free himself from the inebrieties of fruitive activity. Но он предлагает плоды своей деятельности Кришне, потому что очень боится запутаться в них, хочет избавиться от скверной кармической деятельности. So of course, that is not bad. Это неплохо совсем. And there is a need, one way or another, to get freed from the inebrieties of fruitive activity. И конечно же, нужно так или иначе, тем или другим способом избавиться от этой скверной или обвиняющего влияния материальной деятельности. But the pure devotee is rendering service to Krishna just to please Krishna. Однако чистый преданный служит Кришне только для того, чтобы его порадовать. Then the pure devotee is not serving anyone other than Krishna. Чистый преданный никому, кроме Кришны, не служит. Of course, we mentioned about the demigods, Lord Shiva. Мы уже сегодня говорили о полубогах, таких как Господь Шива. One day, one of our devotees preaching in Calcutta met someone who was apparently something like a pure devotee, or whatever, of one of the current so-called avatars. Однажды наш один из преданных движения сознания Кришны в Калькутте, проповедуя в ходе своей проповеди, столкнулся с чистым преданным, или по крайней мере человеком, который казался чистым преданным одной из современных аватар. We will not mention his name. Мы не будем упоминать имя этой аватары. He is still current. Он еще не ушел от этого мира. He is not late yet. Он еще не усоп. And he has fuzzy hair. У него такие кучерявые пышные волосы. But our devotee couldn't believe it. Но преданный, который встретился с этим человеком, не мог поверить своим глазам. This man was up at 4 o'clock in the morning. Потому что этот человек, с которым он встретился, последователь этой аватары, просыпался каждое утро в 4 часа утра. Offering mangalarati. Предлагал мангаларати. Chanting certain names. Повторял определенные имена. Then, after some time, reading certain literatures. И через какое-то время читал определенные книги. All focused on this particular person. Все эти имена, и мангаларати, и книги были посвящены этой конкретной личности. And then, the whole day, doing things for this person and trying to spread the message, etc. И на протяжении всего оставшегося дня он пытался так или иначе служить этой личности, распространять ее послание и другими способами прославлять ее. And then an evening program. Затем у них была вечерняя программа. The devotee went to Srila Prabhupada and asked him about this. И этот преданный вернулся обратно к Шриле Прабхупаде и спросил у него. This person is doing everything practically like it's very similar to us. И он сказал, Прабхупада, этот человек, последователь этой аватары, он делает все как мы, он практически ничем не отличается от нас. So, where's he gonna go? И куда же он отправится? At the end of this life. В конце своей жизни. And Prabhupada said, wherever that person is worshipping is gonna go. Он пойдет туда, сказал Шрила Прабхупада, куда пойдет тот, кому он поклоняется. Which is probably not a very good place. То, скорее всего, не очень хорошее место. So like this, the pure devotees are completely focused on Krishna without cessation. Таким образом, чистые преданные всегда сосредотачиваются безраздельно, сосредотачивают свое внимание на Кришне. And the next, so many verses are discussing this in more depth. И последующие стихи будут описывать состояние чистого
преданное служение еще большей глубиной. And our senior devotees will be reading these verses. Старшие преданные, присутствующие на фестивале, будут читать эти стихи. So we'll go into it more then. Не обсуждать их с нами, и мы погрузимся еще больше в эту тему. And actually, time is up. Время наше подошло к концу. And prasadam is next. Следующий будет прасад. We don't want to interfere with that. Мы не хотим мешать приему прасада. Okay. One question. Okay, we have one question. Вопрос один есть. Oh, okay. Okay. So we have one announcement from, is it Bhakti Arunas, is it? It's Arunas, isn't it? Arunas, someone. From the organizers. Okay, sorry. So don't go away. Please stay for the announcement. Пожалуйста, не уходите, останьтесь на объявление. Шри Прабхупада ки джай. Пожалуйста, не уходите после лекции.